Здравствуйте, вы смотрите канал ТОП-5. Мы привыкли относиться к животным как к существам, не обладающим самосознанием и живущим одними инстинктами. Но сегодня я вам покажу невероятные случаи, заснятые на камеру, которые сильно пошатнут ваши представления о братьях наших меньших. Начнем со случая в зоопарке Будапешта. Ворона пыталась стащить у медведя кусочек еды, но случайно угодила в бассейн и все никак не могла выбраться. Казалось, что ей уже ничего не поможет, но тут медведь сделал нечто невероятное. Он стал помогать вороне выбраться. Косолапый схватил ее за крыло и вытащил на сушу. Вначале могло показаться, что он сделал это для того, чтобы съесть несчастную птицу, но нет, медведь просто вытащил ее и продолжил заниматься своими делами. Ворона пришла в себя и еще долго сидела, дожидаясь, пока высохнут ее крылья. Далее у нас идет случай в одном из зоопарков США. Неуклюжий козленок упал в пруд и все никак не мог выбраться. Он долго звал на помощь, и помощь пришла. Один очень смелый поросенок прыгнул за ним в воду, подплыл к нему и вытолкнул бедолагу на берег. Если помните, мы уже рассказывали про случай, когда один поросенок умудрился спасти жизнь человеку. Так что на счету этих животных уже 2 очка. Далее идет случай с 2 собаками, которые оказались одни на лодке посреди реки. Судя по всему, лодка случайно отвязалась и поплыла по течению. Перепуганные собаки начали громко лаять. И тут, откуда ни возьмись, им на помощь плывет лабрадор. Причем плывет против течения. Лабрадор схватил трос и потянул лодку к берегу, выручив своих товарищей. Вообще, собаки частенько спасают не только своих сородичей, но и других животных, как, например, этот пес, вытащивший из пруда тонущего воробья. Что могут делать кошки в окружении собак? Ну, например, драться между собой. Одному парню удалось заснять уникальный случай, когда собаки разняли дерущихся кошек. Забавно, но даже люди не всегда разнимают дерущихся мужчин посреди улицы. Наверное, нам есть чему поучиться у животных. Несколько лет назад в интернет попал очень трогательный ролик, где одна лошадь кормит свою соседку сеном через решетку. Причем кормление продолжалось довольно долго. Быть может, это любовь. Перемещаемся в Африку, где несколько лет назад произошел интересный случай на глазах туристов. Одинокий детеныш антилопы Гну гулял по лугу, как вдруг откуда ни возьмись появился лев и погнался за несчастным. Естественно, у детеныша не было и шанса убежать. Лев быстро его настиг, но потом произошло нечто удивительное. Хищник не стал убивать и есть детенышей антилопы, он просто встал рядом и даже начал играть с малышом. Можно подумать, что это игра кошки с мышкой, однако вскоре подбежал другой лев и попытался сам напасть и съесть детеныша, но его собрат не дал ему этого сделать. Возникает вопрос, что с этой кошкой не так? Неужели сыграла жалость? Или, может быть, родительский инстинкт пробудился? А может, хищник просто охраняет свой обед? Так можно было бы подумать, если бы не знаменитая история львицы по имени Комуняк, которая умудрилась удочерить 6 детенышей антилопы. С первым детенышем она прожила 2 недели и все это время ничего не ела. Однажды, пока она, истощенная от голода, лежала под деревом, другой лев напал из засады и утащил ее приемыша. Но месяц спустя львица уже ходила с новым малышом антилопы. Правда, вскоре его у нее забрали работники заповедника, потому что он был слишком мал, чтобы выжить без материнского молока. С 3-м малышом было то же самое. Судьба 4-го и 5-го детенышей оказалась сходна с судьбой 1-го. Их съели чужие львы, а вот 6-му повезло. Его мать уцелела, и львица даже позволяла ей приближаться к малышу и кормить его, после чего она вновь брала на себя опеку, не пытаясь покушаться ни на жизнь мамы антилопы, ни на жизнь ее сына. Некоторое время спустя львица оставила приемного детеныша его биологической матери и ушла в неизвестном направлении. С тех пор ее никто больше не видел. Причина столь странного поведения хищницы, скорее всего, кроется в ее прошлом. Возможно, ее собственные детеныши были когда-то убиты, и инстинкт материнства пересилил жажду крови, что превратило свирепую львицу в нежную и заботливую мать. Что едят в Греции, Италии или Мексике? Как правильно почистить чеснок или сварить невероятно вкусный овощной бульон? Что такое битые огурцы и зачем варить яйцо в пакете? Ответы на все кулинарные вопросы есть у канала Рецептор. Каждый день новый рецепт на 1 минуту. Подписывайтесь прямо сейчас. Ссылка на экране и в описании под видео. На этом все. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал.